Друзья, приветствую вас на своем канале «Сказы сибирского шамана». Я продолжаю тему варгана, и сегодня хочу затронуть такой момент. Варган и горловое пение. Я думаю, для вас известный факт, что варган честным образом связан с артикуляционным аппаратом человека и с его телом. Известно, что варган вместе с человеком образует, можно сказать, единый музыкальный инструмент. В связи с этим и можно рассмотреть вот такую тему – варган и горловое пение. Горловое пение, как известно, развивает артикуляцию, сам голос человека и открывает новые возможности, так как задействует в человеке то, что никогда в обычной жизни не используется. Голос становится глубоким, бархатным, густым, обогащенным обертонами. Такую речь приятно слушать, она радует сердце, веселит, и окружающие внимают более глубоко, чем бесцветные повседневной и моно речи. В прошлом, скажем, у наших предков славян было очень много горловых звуков и слов, в которых эти горловые звуки использовались. Первое, что сделали лжереформаторы, они убрали из языка горловые звуки. И ошибочно понимать, что у славян не было горлового пения. У славян было горловое пение, просто сохранилось оно в других народах. И если заниматься горловым пением, то к варгану это имеет самое прямое и непосредственное отношение. Развитие голосового артикуляционного аппарата напрямую улучшает и обогащает игру на варгане. Игра становится более яркой, насыщенной, окрашенной приятными обертональными оттенками. Все горловики, то есть певцы горлового пения, были одновременно и хорошими варганистами. И понятно почему. Натренированный аппарат артикуляции и натренированное управляемое дыхание в самых различных вариациях помогает легко освоить игру на варгане. То есть два момента. Артикуляционный аппарат и второй момент – это дыхание. Во время горлового пения используется брюшное диафрагменное дыхание. И это очень помогает и во время игры на варгане. Техника игры осваивается еще быстрее, техника игры на варгане. Известный факт, что тувинские горловики пели стилем сыгыт, то есть вид горлового пения, двузвучная мелодия с низким гортанным и высоким свистящим звуком, напоминающим флейту, и одновременно с игрой на варгане, на тувинском варгане. Связь горлового пения и варгана прямая. Горловое пение развивает артикуляционный аппарат, а также развивает дыхательный аппарат. Брюшное диафрагменное дыхание. Тогда варганист может использовать возможности, которые открывает для варганного звука умение управлять своей диафрагмой, своим дыханием. Это очень обогащает варганную игру. Это придает новое дыхание варганной импровизации. Это очень полезная для варганиста техника. Диафрагменное брюшное дыхание. Кроме того, горловое пение пробуждает в человеке его глубинную природу. Природное существо, обычно задавленное бытом и образом жизни, особенно городским. Пробуждение истинной природной сути человека сразу отзывается в варганной игре. Это один из важнейших моментов в становлении будущего варганиста-импровизатора или исполнителя варганных мелодий. Что происходит, когда в человеке пробуждается его истинная природа, его истинная суть, человеческая природа? То есть для него, получается, жизнь, она наиболее естественна. И все проявления его жизни наиболее естественны. Поэтому, когда такой человек берет варган в руки, это для него настолько естественно, это как продолжение его человеческой природы.
Объяснить это сложно, это нужно самому дойти до этого момента. Например, я как сказитель, как варганист работаю в этом направлении, то есть я пытаюсь вспомнить свою истинную человеческую природу, свою суть человеческую. Я учусь быть непосредственным, самобытным. Я учусь проявлять себя самого прежде всего. И то, что в моем сердце резонирует и происходит. А в нашем сердце там целый космос, можно сказать, целая вселенная. Все мироздание в нашем внутреннем. Поэтому это напрямую отзывается и проявляется в органной импровизации. Кроме того, горловое пение совместно с игрой на варгане обогащает варганную мелодию новыми тонами, музыкальными оттенками, новой тембральной окраской, новыми звуковыми и эстетическими и энергетическими спектрами. Горловое пение создает мощный поток энергетики. И эта энергетика напрямую может быть задействована и в органной импровизации. Горловое пение расширяет звуковой диапазон варгана. И, следовательно, появляются новые возможности к импровизации или мелодическому исполнению. Но я уже говорил, что происходит интерференция, резонанс, обогащение звука новыми тонами, когда складывается горловой звук и звук варгана. Вот расширяется звуковая палитра варгана благодаря горловому пению. Ну, благодаря тому еще, что вы более, можно сказать, осознанно и более мастерски овладеваете своим вот артикуляционным аппаратом. С помощью горлового пения и одновременной игры на варгане можно создавать не только новые оттенки звука, но и новые ритмические, замысловатые и не очень замысловатые рисунки. Ну или, как, допустим, дополнять импровизацию отдельными фрагментами. Можно и чередовать, допустим, игру на варгане и горловое пение. Звук варгана и звук горлового пения входят во взаимодействие друг с другом. То есть происходит интерференция звука, там какие-то возникают новые совершенно звуковые оттенки, обертональные звуки. Они очень могут быть красивы, очень необычные, они цепляют. Вот когда я выступал перед людьми, больше всего, что цепляло людей, это когда я чередовал варган и, допустим, хохот шамана. Ну, я изображал хохот черного шамана, но как бы черный шаман у меня не получается. У меня все равно получается добрый шаман, белый шаман. И это людей очень сильно цепляло. Также их цепляло, когда я чередовал звук варгана с волчьим воем. То есть они воспринимают это как шаманизм, как шаманство. И это очень необычно, они такого, ну, где и услышат еще. Когда звук варгана и звук горлового пения взаимодействуют, возникает интерференция разных звуковых волн. Появляются неожиданные новые ритмы. Этим можно очень разнообразить и украсить варганные композиции. Также это подходит для звукоподражания голосам, звукам природы. Также можно использовать горловое пение как отдельное фрагментарное дополнение в импровизации. То есть вы импровизируете и вставляете куски горлового пения. Горловое пение очень сочетается. Они, как бы, общая природа у них, горлового пения и у варганной импровизации. Мастером вот таких вот импровизаций с фрагментами горлового пения был, например, вот Роберт Загрединов, известный башкирский кубызист. Кубыз — это башкирский варган.
Можете послушать его записи, увидите, как разнообразна была его импровизация на кубызе, на варгане. Тембр и тон извлекаемых звуков во время горлового пения, совместно горлового пения звучащего варгана или только одного варгана, зависит от того, в какой резонаторной полости они будут звучать. У человека несколько резонаторов, которые могут быть использованы для изменения тембра и тона извлекаемых звуков. Это лобные пазухи, носовые пазухи, верхнечелюстные пазухи, трахеи, бронхи, ротовая полость, носовая полость, легкие и все тело, в общем-то говоря. То есть при умелом использовании вот этих резонаторов можно очень сильно обогатить варганную композицию, варганную импровизацию. Это, конечно, требует уже навыка и мастерства, большого мастерства, чтобы все это подключать, использовать. Но если вы развиваетесь в органном направлении, то рано или поздно, может быть, вы к этому придете, к элементам горлового пения или вообще горловому пению. При умелом использовании все тело может являться таким резонатором и вносить свою лепту в изменение звука. Это уже такое, можно сказать, наивысшее мастерство. Этим владеют единицы из единиц. Я, пожалуй, этим еще до конца не владею. Я еще совершенствуюсь, у меня еще есть пространство для совершенствования и роста. Но я к этому стремлюсь, к тому, чтобы вибрация варгана отзывалась во всем теле. То есть, понимаете, одно дело, когда вы играете, и варган вибрирует только в ротовой полости, а другое дело, когда от макушки до ваших пяток вибрация варгана вас проницает, она резонирует с разными полостями, органами и изменяет свою окраску, изменяет свой тембр, появляются новые какие-то украшения музыкальные, подголоски. Есть такое понятие в музыке, допустим, в гитарной музыке, мелизмы, украшения. В гитарной композиции есть вот такие мелизмы, они служат именно для украшения мелодии. Вот так же и здесь можно очень сильно разнообразить варганную импровизацию, если владеть горловым пением. Мастера горлового пения и мастера варганисты достигают такого уровня, когда они поют или играют на варгане, допустим, всем своим телом, более того, всем своим существом, включая сознание, мысли, переживания исполняемой темы, мистического перемещения сознания в древние времена, эпические сюжеты, используют дыхательную диафрагму, легкие, кости. То есть весь организм человека может участвовать в варганной импровизации, в варганной композиции, исполняемым мастером. И скажу так, что чем более вы живой, оживший, или чем более вы оживаете, тем более в вас вот это проявляется. Это интереснейшее поле. Это все можно освоить. Для этого, конечно, нужно заниматься, постигать себя самого. То есть, чем привлекает также горловое пение? А тоже тем же, чем и варган. Это непаханное поле, это целая такая вселенная, там можно делать очень много открытий. Можно сказать, бесконечное поле для открытий. И ты, занимаясь горловым пением, я сам немножко занимался горловым пением, занимался даже у преподавателей горлового пения. Вот, например, у Радика Телюша из Тувы, и у Нагона Шумарова с Алтая. То есть какие-то элементы я использую, озвучиваю, но я еще не в той степени владею горловым пением, чтобы вот вплетать его профессионально, скажем так, да, в импровизацию варганную.
Но я над этим работаю. И это очень, чрезвычайно интересно. Это всегда получается всякий раз, когда ты поешь горловым пением, это все равно всегда что-то новое. Всегда что-то открываешь в себе. Так же, как и варган. Ты берешь варган, это всегда что-то новое. Ты никогда, собственно говоря, не повторяешься. Вот. Лично мне, допустим, интересно играть какие-то мелодии на варгане. Для этого есть инструменты, специально созданные для этого, чтобы мелодию создавать. Варган — это инструмент импровизации, прежде всего. Варган — это инструмент сакрального действия. Варган — это нечто большее, чем просто музыкальный инструмент. Мне вот и интересен процесс и плоды, которые получаются. И вот те открытия, они настолько радуют, обогащают тебя, что хочется еще и еще играть на варгане, познавать его и себя заодно. Вот. Также вот я перечислял сейчас вот моменты мистические, сакральные, всякие, перечислял вот эти вот области, которые участвуют в варганной импровизации. Еще есть энергетическая точка. Вот на верхнем твердом небе у нас небо — это от слова небо. То есть небо, там наше небо, вот, которое внутри, так сказать, вот, в гортани, в этой в ротовой полости. Вот эта точка, она выглядит как небольшая впадинка. Ее можно найти, если попробовать языком подвигать по небу или, или чистым пальцем, скажем, да, подвинуть по небу, там есть некая такая впадинка. Вот эта вот впадинка — это энергетическая точка, воздействие на которую открывает энергетический канал, связующий Вселенной с космосом. То есть как воздействовать на эту точку? Направлять поток вибраций именно туда. Вот когда певец горлового пения поет, у него же создается вибрация, и он направляет в эту точку. Варганную вибрацию тоже можно направить в эту точку. То есть, когда вы воздействуете на эту точку, это уже нечто вообще запредельное, это уже такой сакральный момент. Ваша связь с космосом, с мирозданием. Естественно, космос и мироздание откликнутся. Естественно, как-то выразится это в чем-то, в каких-то вибрациях, звуках, не знаю, в каких-то ощущениях, в мироощущении вашем. И, естественно, это проявится в вашей игре варганной. Через воздействие звуковой волны на эту точку энергия космоса вливается в органиста. И варган звучит как бы в другом измерении бытия. Вот представьте себе, если одно дело, когда варган звучит, как бы так, по-земному, да, вот как от земли по-земному. А другое дело, когда вдруг варган стал звучать, как будто он из другого мира вообще, из другого измерения, с другой планеты, с другой вселенной, как будто он из космоса откуда-то. Вы вот замечали, как варган, бывает, играешь на варгане, казалось бы, один инструмент, но ты слышишь либо несколько инструментов, либо несколько варганов, разных варганов, хотя у тебя в руках один варган. Вот я замечал такой эффект. Играешь на нем, но это как целый оркестр получается. Такой вселенский оркестр. И это отмечаю не только я, и те люди, которым я играю на варгане, они тоже отмечают такой эффект. Они делятся со мной своими впечатлениями после импровизации, что вот ощущение именно такое, что играет несколько инструментов. Можно издавать звуки трахеи, без участия голосовых и ложных связок, как в случае с горловым пением. В каждом случае звучание варгана будет разным. При умелой игре можно опустить звуковые вибрации до самого копчика и даже до столб. То есть вот когда горловой певец горлового пения или варганист издает варганные вибрации, эти вибрации можно пустить вовнутрь, и так, чтобы они вошли
опустились до вашего копчика и даже до самых пяток. Вот это особое ощущение. Пока у меня не получается такое полнотение, но вот есть, я знаю, мастера такие, которые могут вот так играть на варгане, что у них все вибрирует. То есть все тело, все существо, все участвует в этой вибрации. Ну, это можно сказать, наверное, вершина, это полнота, это тот идеал, к которому можно стремиться. То есть любому человеку, взявшему в руки варган, открывается огромная перспектива роста, совершенствования. Есть куда двигаться, есть что узнавать, постигать, познавать. Ну, просто чрезвычайно интереснейшее. Я вам хочу передать вот это потрясение возможностям варгана и человеческого тела. В сочетании это нечто вообще, можно сказать, сверх что-то такое. Вот, ну, это уже мастерство. Для этого надо много трудиться и постигать. Так что возможности нашего, условно говоря, голосового аппарата очень широкие, до конца не освоенные и не изученные. Вот. Это открывает каждому органисту широчайшие возможности для выражения творческого замысла и передачи смысла, характера, сферы музыкального произведения или эпического сюжета. Вот. Еще скажу, что не всякий варган подходит для игры одновременно с горловым пением. Многие варганы при этом просто перестают звучать, они затухают, язычок останавливается, звук гаснет. А якутские хомусы очень подходят для этого. Вот я играю на хомусе Ревория Чемчоева уже много лет. И от горловых звуков его звук не затухает, не гаснет, вибрация не прекращается, и можно очень красиво сочетать горловую вибрацию с вибрацией варгана. Горловое пение, чем оно еще близко к варгану, хомусу? Оно близко тем, что это же тоже горловое пение основано на обертонах. То есть есть основной тон, этот тон расщепляется на разные обертона, примерно кратные по частоте друг другу. И возникает вот богатство звука. Можно вот 2 звука извлечь, даже 3 звука извлечь. Ну, плюс добавьте сюда разные интерференции звуковые в ротовой полости, в пазухах, в носных, лобных и прочих. То есть, ну, чрезвычайно просто интересно. Бесконечная какая-то возможность к вашему выражению, к вашему совершенству, к освоению варгана хомуса. Вот хотел с вами поделиться такими вот размышлениями. Открыть перспективу варганного полета. Вообще, вот, когда играешь на варгане, возникает ощущение полета. Дух твой восхищается. Ты освобождаешься от тяжести какой-то, от тяжелых мыслей, от тяжелых состояний. Ты становишься легкий, летучий, и ты можешь лететь духом в любой уголок Вселенной, не только Земли, в любой уголок мироздания. А главное, что варган говорит на языке, понятном всему творению. Все живое, а живое все, и камни живые, все живое слышит, понимает варган, отвечает по-своему, реагирует по-своему. Чрезвычайно интересно. Так что желаю вам новых открытий, желаю вам новых варганных высот, желаю вам новых варганных техник, варганных импровизаций. Желаю вам освоить вот дыхание диафрагменное, брюшное дыхание,
освоить артикуляцию в совершенстве, освоить вот этот процесс наполнения вибрациями, наполнения энергиями Вселенной, чтобы вы могли это все передать вашим благодарным слушателям, чтобы слушатели жаждали слушать вас еще и еще, и не отпускали с концертов, пока не наполнится до краев. Ну, а вы при этом, чтобы были несказанно счастливы такой востребованности и такому мастерству освоения органа. До встречи, друзья. Благодарю за внимание. Пишите комментарии, задавайте вопросы. Приходите на канал «Сказы сибирского шамана».